сина мать качала. Баюшки, баю, виростеш, синочок, помни мать свою. Ночь уже проходит и встает заря, мать качала сына, думала не зря. Все плохие мысли от себя гнала, с какой гордостью в первый класс вела. Годы пролетели вниз горы рекой, в жизни у мальчишки первый выпускной. Далее учеба в городе большом, а затем сыночек в армию ушел. Мать переживала, ночи не спала, каждую копейку сыну берегла. Господа просила, все слова как стон, о здоровье сына у святых икон. Свадьба отшумела, дым стоял столбом, и сынок покинул старый отчий дом. Жизнь его кружила в карусели дней, не звонит, не пишет матери своей. А она все плачет, сидя у окна, серенькая кошка, да она одна. И душа рыдает, и под сердцем жжет, что же сын не едет, внуков не везет. Все у сына в жизни в общем хорошо, жизнь свою устроил, сам себя нашел, для семьи трудился, не жалея сил. А о ней не вспомнил, а о ней забыл. И никак до сына это не дойдет, что молитвой мамы он вот так живет. Плачет сын у гроба: мамочка, прости, ношу эту тяжкую до конца нести. Помнить о родителях жизненный закон, он об этом вспомнил после похорон. На глаза попались в тайном уголке сбережения мамы в носовом платке. Рядышком записка: я тебя ждала, здесь насобирала, что сынок смогла. Плакал над деньгами, сам себя кляня, он такие деньги делал за полдня. И душа рыдает, и прощения нет. Мать их собирала целых 10 лет.